Это новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Здравствуйте. Украина смогла нарушить первоначальные планы Кремля по захвату 10 областей юго-востока страны. Прежняя угроза военного вторжения на данном этапе ликвидирована, заявил исполняющий обязанности глава администрации президента Сергей Пашинский. Однако бан формирования на востоке ставит под угрозу мир в регионе, а значит, а то продолжится. Более того, преимущество украинской армии над террористами стабильно растет. С каждым днем наша армия становится все более профессиональной. Наши силы, которые противостоят террористам на голову их, превосходят в военном мастерстве. И этот процесс, я уверен, будет продолжаться. Новые части будут формироваться и закончится созданием боеспособной армии, боеспособной национальной гвардии. Тем временем Верховная Рада расширила полномочия сил АТО. Депутаты проголосовали за изменения в закон Украины по борьбе с терроризмом, разрешив украинским силовикам уничтожать незаконные военизированные банформирования. Над какими вопросами еще работали народные избранники, расскажет Вера Свердлока. на прямой связи со студией. Вера, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Катя. Сегодня в центре внимания фракция Удар. Сразу после того, как парламентарии лишили депутатского мандата лидера фракции Виталия Кличко, депутаты сразу перешли к работе по повестке дня. Голосование шло очень удачно, успешно. Принимали документы один за одним. Вот только от фракции Удар голосов совсем не было. Такую позицию они, они даже не присоединились к работе в то время, когда нужно было проголосовать за антитеррористический законопроект. И вот такую свою позицию. Ударовцы объяснили тем, что они просто устали ждать того момента, когда наконец-то будет создана временная комиссия по расследованию, как именно были использованы средства, выделенные государством и гражданами Украины на поддержку армии. И ударовцы перешли к такому маленькому шантажу, сказали сперва создание временной следственной комиссии, а только потом уже голосование за антитеррористический законопроект. Но сказали такой шантаж во благо. Прошу прямую речь. Мы настояли на том, чтобы была создана такая комиссия. Она начнет свою работу уже сегодня, чтобы еженедельно все граждане Украины получали полный отчет, куда идут средства, которые направлены на армию, на что они используются, на какие суммы что приобретается, чтобы не было никаких подозрений в коррупции, чтобы каждая копейка, собранная гражданами на армию или дотация бюджета, была использована по целевому назначению. Требования ударовцев Александр Турчинов выполнил, поставил на голосование соответствующие документы. Депутаты его поддержали и создали эту комиссию. Уже известно, что сегодня она начнет свою работу. Сегодня депутаты уже начнут изучать, куда именно были потрачены деньги. Но и тут стоит отметить, что и ударовцы сдержали свое слово. Они проголосовали за антитеррористический законопроект. В целом же депутаты поддержали этот документ даже во втором чтении. То есть это уже закон. Что же касается деталей этого закона. Он дополняет старый, который был проголосован еще в мирное время, однако он не учитывал всех нюансов, которые возникли в той сложной ситуации, в которой сейчас находится Украина. Если чуть-чуть детальнее, закон расширяет полномочия участников АТО, а именно, к примеру, дает право госслужбе спецсвязи, заниматься изучением антироссийской пропаганды и бороться с ней. Какие еще нововведения есть в документе, расскажет сам автор. Например, были расширены полномочия некоторых органов, в том числе пограничников, которые могут действовать не только в зоне пограничного контроля или линии вдоль границы, на самой границе или в пунктах пропуска, но и за пределами этих районов. Например, в Луганске. Это уже достаточно далеко от самой границы, но по закону пограничники не были субъектами борьбы с терроризмом. Но теперь стали ими прикордонники. Але зараз вони стали. Депутаты после этого продолжили свою работу, проголосовали за законопроект, который предполагает поддержку военнослужащих и их семей, а именно все соцвыплаты, зарплаты военных теперь могут получать их родственники в случае, если сам военный занят и находится на службе. И еще один документ, за который проголосовали сегодня депутаты, он направлен на то, чтобы усовершенствовать украинское производство до европейских стандартов. На этот момент утренний заседание уже завершилось. Вечернее начнется в 4, в 4 часа вечера. И напомню, что на вечернее заседание должен прийти министр финансов Александр Шлопак вместе с депутатами. Он планирует обговорить основные направления бюджетной политики на следующий год, после чего парламентарии должны проголосовать за соответствующий законопроект. Ну а пока что это все новости с Верховной Рады. Катя. Спасибо, Вера. Следим за событиями вместе и до встречи в эфире. Боевики должны либо сдаться, либо их ждет незавидная участь. Об этом заявил командир добровольческого батальона Донбасс Семен Семенченко. Кольцо АТО сжимается вокруг пророссийских террористов, действующих на востоке Украины. Тем самым украинская армия оставляет боевикам только два выхода – сдаться или они будут уничтожены, подчеркнул Семенченко. Все больше и больше э, частей патриотически настроенных сейчас прибывают в зону АТО. Вот наш батальон, 3-й батальон с гвардии после формирования прибывает буквально через 10 дней. Поступает новая техника. Ну, я считаю, что э, кольцо АТО сжимается. В общем-то, конечно, еще есть определенные проблемы, связанные с тем, что не полностью это кольцо сжато. Но это вопрос уже, это вопрос уже времени. То есть я оцениваю оптимистичную ситуацию. Сила АТО под Славянском усилили танками. Т-64 выполняет задачи по охране и обороне блокпостов вокруг города. Об этом сообщил официальный представитель АТО Вячеслав Селезнев. По его словам, сепаратисты пытаются прорваться, используя минометы и гранатометы. Чтобы обезопасить украинских военных, которые находятся на блокпостах, руководство направило в этот район тяжелую военную технику. При этом машины не будут использоваться в наступательных операциях, подчеркнул Селезнев. Госпогранслужба Украина закрыла ряд пунктов пропуска на границе с Россией в Луганской области. Такие меры были приняты в связи с угрозой безопасности в регионе, пояснили ведомстве. Кроме того, личный состав ряда погранотделов передислоцирован непосредственно на линию границы с Россией. Дальнейшая стратегия об устройствах границы будет обсуждаться сегодня на совете под руководством исполняющего обязанности президента Александра Турчинова. Виталий Кличко – новый мэр столицы. Сегодня он принял присягу городского головы на первом заседании новоизбранного Киевского горсовета. В своей речи Кличко пообещал преданно служить громаде Киева, соблюдая Конституцию и законы Украины. И сделать все, чтобы Киев стал современной европейской столицей. Новоизбранный мэр заверил, что вся система власти в столице станет прозрачной и доступной для Киевля. Снижение ограниченной суммы наличных расчетов будет способствовать легализации дохода в уменьшении теневой экономики Украины. Об этом заявила заместитель главы Национального банка Украины Вера Рычаковская. Сейчас проходит общественное обсуждение проекта постановления правления Нацбанка, которым предлагается уменьшить граничную сумму наличных расчетов при участии ФИЗЛИЦ со 150 до 100 тысяч гривен. Нацбанки уверяют, что ограничения коснутся только крупных покупок и не создадут препятствий для большинства наличных расчетов. В то же время норма позволит обеспечить стабильные денежные поступления в банковскую систему. Напомню норму, согласно которой наличные расчеты при участии физлиц не должны превышать 150 тысяч гривен, ввели 1 сентября прошлого года. В результате только за четвертый квартал по сравнению с аналогичным периодом годом ранее объем безналичных расчетов физлиц вырос почти в два раза. ЕС перенес дату подписания соглашения о совместном авиационном пространстве с Украиной. Об этом сообщили в Мининфраструктуру Украины. Причина – несогласованность позиций Испании и Великобритании относительно формулировки статьи о территориальном применении в части Гибралтара. Ведомстве отмечают, что Украина полностью готова к подписанию соглашения и продолжает консультации о новой дате. Развитие хай-тек отрасли – залог успешного развития страны, так говорят мировые эксперты. К примеру, в течение трех последних лет на долю высоких технологий пришлось 30% прироста ВВП США, в то время как на жилищное строительство всего 15%. Могут ли высокие технологии поднять на новую ступень Украину? Разбирались наши корреспонденты. Развитие высоких технологий – вот путь Украины к процветающей экономике. По прогнозам экспертов, именно этот сектор может стать драйвером отечественного ВВП. Тем более, что в Украине есть все возможные ресурсы для того, чтобы превратиться в мощного производителя в сфере хай-тек. Эксперты утверждают, чтобы страна была успешной, нужно развивать те отрасли, где возможен экономический прорыв. Также необходимо поддерживать высокую производительность труда и максимально использовать ресурсы. В этом отношении наиболее выгодной является сфера высоких технологий мы должны сделать ставку на высокие технологии потому что там производительность труда больше чем 50 100 а то и 150 тысяч долларов на человека то есть человек работает в компании и на него приходится выручка компании свыше 100 тысяч долларов сегодня высокие технологии приносят украине только один процент прибыли если государство начнет датировать в эту сферу уже за несколько лет их доля ввп страны может составить от 5 до 7 процентов для такого будущего у нас есть главное хороший специалисты. Человеческий ресурс. Этот ресурс уникален. На сегодняшний день, если говорить языком цифр, в Украине порядка 200 тысяч программистов и достаточно неплохие технологические университеты, которые выпускают достаточно неплохих специалистов. Кроме инвестиций для развития хай-тек-индустрии, также необходимы и изменения в законодательстве. Отрасль ожидает принятия нового закона о высшем образовании, так называемого закона с квита во втором чтении. Ждет принятие законов о поддержке индустрии программной продукции и реализации национального проекта Технополис. Такие шаги власти позволяют качественно улучшить образование с одной стороны, а с другой создать стимулы для научно-исследовательской деятельности. Тогда Украина будет хай фабрикой а не мировым университетом, уверены эксперты. Но для этого еще надо приложить много усилий не путь, который принесет моментальный результат. Но о том, что он уже есть, и о том, что мы идем в совершенно правильном направлении, мы увидим буквально на второй день. Спасение мы все говорим в новых технологиях, которые возникают. Новые технологии решают много проблем. Развивать высокие технологии в Украине нужно уже сегодня. Ведь все экономически сильные страны приоритетно считают именно эту сферу. А новые открытия и технологии позволят вывести на новый уровень и другие отрасли экономики. Юлия Боднер, Алексей Ремнев, БТБ. Спасибо, что вы с нами. До встречи в 15.00.